И нихуёвый, блядь! Сегодня мы играем в гуся. Гуся будем пробовать сегодня тестить. Надеюсь, нас не приготовят. Надеюсь, нас не зажарят. Чуть-чуть звук убавили. Один одиночка. Зелененькую книжечку. Цхляк, пляк. Смотрим. Гоготать. Погнали. Опа. Опа. Гусь. Ля здоровый, ля здоровый. Дважды щелкнуть. А почему? Окей. Если удерживать просто. О, ходим. Колокольчики. Понял. Побежали. Побежали, побежали, побежали. Так, тихо, тихо, тихо. А, стелс. Стелс. Ля, ботинок. Опа. Ботинок. Нахер нам ботинок. Так, наклонить шею, чтобы поднять ее с земли. Затем, на-на-на. Баб, мяч. Баб. Еб твою мать. Подожди. О. У. А! Приблизил. Если... Да. Спасибо. Так. Я хочу попробовать засунуть мячик в ботинок, пожалуйста. Можно мне мячик в ботинок засунуть? Так. Так. Вот так. Да. Я нервничаю. Ладно. Неважно. Пойдем дальше посмотрим. Шлеп, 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 шлеп. О. Что-то страшно. А если вот так... Отпусти. Нормально. Так и задумано. Идем. Хлопать крылышками. Так. А что, я взлетать не умею? Ну, здоровый гусинь. Идем. Хавчик. Хавчик. Хавчик надо. Мы можем поесть хавчик. Оп. Болото. Пусть плавает. Вот здесь. Ага. Заберу с собой. Опа. Хочу так. Шлеп, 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 шлеп. Опа. Здоровенный ясь. Опа, очки. Так. С, чтобы уменьшить. Что? А, ага. Ага. Нахер нам цемент? Наверное, надо. Опа. Открыл. Открыл. Йоу, радио рекорд. Вот, тихо. Не надо! Не трогай! Пойду бегу. Дел. О. Попасть в сад. Намочить садовника. Украсть ключи. Заставить садовника надеть свою шляпу. Грабли в озере. Устроить пикник. Принести на пикник сэндвич, яблоко, тыкву, морковь, варенье, термос, радио, корзину. Господи боже, сколько всего! Так, старый выключил. Я гусь. Я гусь. Ебать, ебусь. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Я зайду, вы не против? Спасибо. Я тихонечко тут похожу. Мне надо что-то у тебя забрать. Грабли, наверное. Пойду грабли поищу. Грабли. Схвати. Погнали. Тащим грабли. Где старый? Не вижу старого. А, старый. Тихо.
Старый, отвали! Мое! Старый, отстань! Старый! Отдай! Косел! Ну и ладно! Не больно-то и хотелось. Пойду что-нибудь стырю. Так. Заперто, понял. Капец, разворот. Так, этим я могу попользоваться? Не могу. Так. Надо же облить старого. Так, давай что-нибудь типа вот так. Он же пойдет мешок этот поправлять потом. Так. Тащим мешочек. Тихо, старый! Ну-ка, где? Я опасный гусь. Блять, застрял. Оп, кустарник. Так, надо взять. Погнали. Сейчас мы вот сюда вот ее затащим. Тут спрячемся. Как-нибудь тихонечко. Так, старого не вижу, что-то. Я вон старый. Тихо. Куст. Застрял. Так, старый пошел в горшочку. Мы пока аккуратненько стырим грабли. Все, погнали. Надо их в водицу скинуть. Грабли в воде. Оп. Готово. Наглый гусь. Так, надо старика как-то заставить подойти к шлангу. Дай. О, потихо идем. Вот сюда вот. Вот сюда вот. Старый сейчас пойдет. Старый заметит. А мы сейчас старого вот так вот. Да и... Старый, ну. Старый цемент, вон видишь? Старый. Ну возьми. Ну сныне на своем месте лежит, ну. Старина. Я морковь стырю сейчас. Сам напросился. Опа. А морковь нам нужна вообще? Мой заставить садовник. Яблоко, да, морковь. Надо. Идем. Тук-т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 ук. Старый, ты ничего не видел. Старый, я вот это заберу, ты не против, надеюсь? Я аккуратно. Старый! Морковь своровали. Неожиданно, да? А цемента мне на своем месте не хочешь взять? Возьми цемент. О! Хороший! Тихо. Тихо. Беги, бери. Бери, беги, тащи. Ту, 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 ту. Я сломал. А, не, на меня работает. Славно. Да тихо ты. Да ёп. Да сейчас старый придет, ну. Вот так, пусть тут стоит. А там потом разберемся. Токийский дрифт. О, старый, ну ты не вовремя, ну. Сука. Страшный гусь. Капустка. Капустку нахер. Да. Дай развернуться. Роза. Нам же нужна роза. Надо, короче.
Так вот, оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Старый вон. Мы тихонечко. Как ты забрал радио? Косел. Ну и ладно. Я розу спрячу. А, вот куда все надо. Вот куда. Все, понял. Сейчас все будет, значит. Так, во-первых, отдай морковь. Ну, блядь, какая прическа охуенная. Оп. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Яблоко. Буду яблоко. Оп-оп. Чисто гусь перенусь. Ну, в смысле, перенос. Ну, в смысле... Да, понял, короче, что ты... О, нормально. Все, мне нравится. Так, что там дальше? Старая морковь пропала, да? Не будет у тебя морквы. Так, здесь можно что-то стырить? Нельзя. Так, старичок у нас радио стырил, кстати. Где радио? А, ты умственно отсталый, да? Я понял. Да в смысле? Старый, отвали. Триггер старика. Что такое? Грабили князя. Моё! Отдай! Моё! Слышь, старый. Ну-ка. Ну-ка! Моё! Не отдам! Нет! Не отдам! Старый, отвали! Старый, отстань! Нет! Не отдам! Козёл. Да блин. Я ладно, тихонечко с тобой пройду. А что ты выберешь, джем или ключики? А я две закрою сейчас. Все. Нельзя туда, на. Закрыто там! Да ёп. Да ёп. Я наглый гусь. Я хочу там ебусь. Сейчас вот это схвачу. А ну-ка! А ну-ка! Хе-хе, капусту иди поправь лучше. Джема, дай мне. О! Тун-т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 ун. Не надо, да нет! Да... У-у-у, старина! Старина! Тебе нахуй, а? Вот за что ты так со мной? Я просто гусь. За что ты так жестоко, ну? Аж песня печальная заиграла. Гусь никого не трогает. А ты? А ты? За что? Я научился. Я научился кричать. Буду кричать теперь. Ходите старому кричать в ухо. Что он гнид? Тварь! Ублюдок! Я стырил лопатку. Где еще лопатку? В кустиках. Что надо? Так, надеть свою шляпу от солнца, украсть ключи садовника, намочить садовника, устроить пикник. Ну, морковь есть, яблоко есть, сэндвич. Есть же, я ж принес. Что за вранье? Я принес. А, корзину! Я же ее утопил! Корзина!
А что надо? Два сэндвича? Давай возьмем два. Сейчас принесу. Оп-оп-оп-оп-оп. Там. Лёх. Тур-тур-тур-тур-тур-тур-тур-тур. Корзина! Погнали. Кстати, старый виллы ты достал. Я думал, новые заспаунились какие-то. Да нормально, ну чё ты, ну? О! Чё, считается? Еее, бой! Нормально, осталось немножко стырить. Так, чё надо сделать-то ещё здесь? А если я вот сюда пойду? Чё здесь интересного? Нифига топать. А, ну тут заперто. Понял. Не дебил, понял. Пойдем обратно. А здесь мы топали? Давайте потопаем. Тоже понял. Не дебил, закрыто. Это гусям нельзя. Старый, мне бы тебя облить как-то. Давай опять на цемент попробуем. Да. Тяжелый. Это прикинь, какой гусь сильный, что он цемент взял в клюв и понес. Охереть машина. Огромная тачка. Слышь, старый? Старый, ты где там? Давай сюда. Давай, придешь. Добежишь, старина. Токийский дрифт. Старый, ну чё там? Дед. Деда. Ну, дед, сюда иди. О, все, старый вроде клюнул на уловочку. Вон цемент, сыны. Да в смысле ты не видишь? Толкнул меня, падаль. Почему я не могу лопату взять? Ладно, возьмем лейку. Да, старый зажал. Уйди. Дай приду. Да-да, беги скорее, конечно. А ну-ка, может, ты на морковь поведешься, слышь? Может, не обязательно цемента таскать? Ну, сюда давайте. Раздражаем деда. Сидим и раздражаем деда. Нормально. Унесли от деда подальше. Есть. Так, что осталось? Термос варенья тыква.
Не, ну что-то старый вообще сдался уже, конечно. Варенье есть. О, старый. Смотри, морковь там. И быстрее. Есть! Старый намочен. Есть. Старичок намок. Так. Сейчас нам надо как-то вот это вот достать бы. Только как бы? Как бы его заставить-то? Так, старый с другой стороны. Ложим тормоз. Иди быстрее! Давай, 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 давай. Добежали. Есть. Осталась тыковка. Тыковка. Какая тяжелая она, здоровая же. А что старый делает? Интересно. Ладно, пока не до старика. Несем тыкву. У, сука, тяжесть. Огромная такая. Есть! Все, все на месте. Осталось старого заставить надеть шляпку. И еще ключи у него стырить. Старый, а как заставить тебя шляпу надеть, слышь? Подскажешь? Старый. Вот если я вот это стырю, а я не могу это стырить. Ботинок могу стырить. Забираю ботинок тогда. Старый, шляпу наденешь? Как заставить тебя, родный? Шляпу надеть тебя, как заставить? Не знаю. Даже догадок нету. Старый, да как ты шляпу-то надеваешь? Загадка. Давай, старый, я тебя вот это заберу. Оно тебе не нужно. Пусть здесь будет. А, вот как. Типа надо стырить вот эту вот фигню у тебя. А, интересно. Я ниндзя гусь. Я владею ниндзюцу. Техника. А я. Скрытые листвы. Че, нету? Куда исчезла, да?
Ладно, убедил. Сними шляпу. Сними шляпу, дед. Дед, сними шляпу. Старый, ну. Сними шляпу, будь так добр. Старина. Опять быстрый ход. Тихо. Старый, сними шляпу. Ну, старый, ну. Ну, пожалуйста. Я прошу тебя. Старичок, ну. Эх. Ну что ж, если тебе понравилось данное видео, ставь лайк, пиши коммент, подписывайся на канал. Если захочешь продолжения, проси в комментах. Там мы старого наконец-то уломаем. А пока, до скорого!